Это дом, в котором находится квартира. И вот там прямо Полицар супермаркет. Ну, это на улице Рамбом. Сейчас я пойду в двор. Я не знаю, какой вход. Сейчас проверю. Так, вроде чистенько. Вот это получается карка. Как бы не, это уже считается как первый этаж. И вот это надо подняться в квартиру. Это подъезд. Как-то не самый чистый. Это все ступеньки, 15 ступенек. Вот это я зашла в квартиру. Вот это большой салон. Эта тумбочка остается, этот сервант. Такая довольно светлая квартира. Такая вот плитка на полу. Здесь есть такой вот закрытый балкон, который они используют как кладовку. Трещина пошла. Но это хозяин должен якобы заделать. Дальше идет спальня. В спальне остается вот этот встроенный шкаф большой. Еще одна спальня сейчас будет. Вот это еще одна спальня. Шкаф тоже остается большой. Это душевая. Вот такая огромная. Приветик. Всегда с вами здороваюсь. Душевая. И еще осталась кухня. Кухня вон тоже большая. Здесь просто не платят за уборку сейчас на данный момент. Все должно измениться, но пока не платят, поэтому вот так немножко грязно. А так, квартира сама по себе довольно хорошая, надо сказать, за эти деньги. 2800 шекелей. Конечно, место немножко шумное, но совсем немножко. Квартира так, как-то в квартире не слышно шум. Зима, кашель, Лера, мяч. Футболист. Гол. Не дам. Мяч мой. Да, Лера? Там конкурент. Тут Лера. Единственное место в Хадере, где Новый год. Это центр молодежи вроде от Ирии, от муниципалитета. Вот так красиво украсили. Отклась. А у тебя не получается? Ну, а как там было? Дед бил, баба била. Может, попробуй, получится. Лера, у меня такого киндера не было. Сейчас как треснет, да? Сконцентрированная как. Опа! И желток появился. Нет. А что тебе в этом всем деле больше всего интересно? Желток или шоколад? Шоколад. Ты вся и так уже в шоколаде. Вкусно? Еще бы. Открой сюрприз. Сюрприз. А в сюрпризе, как всегда, какая-то ерунда. Да, Лера? Нет. Конструктор какой-то. Даже ничего, игрушка у нас получилась. У нас появился дружок. Поставь, Лера, я покажу. Ку-ку.
Эта собачка еще выходит гулять, я так поняла. Видишь, гавкать. Такая красота.